Поздравляю всех криворожан с тем, что команда вернулась в этот прекрасный зал, в эту атмосферу всех болельщиков. Игра получилась напряженная, хотя и три четверти, две с половиной где-то. На себе ощутил еще раз это все давление, эти барабаны. Было тяжело собраться, но сегодня был наш день, и мы выиграли. В первую очередь я хочу поздравить Криворожан С Серьезно. Город Баскетбола большого. Э, спасибо болельщикам за под поддержку, она очень нужна. Ну, по игре могу сказать, что мы серьезно готовились, была проведена большая работа тренерская. Но конкретно у нас не получилось ни в одной позиции я а бы играть. Начали вроде как с провала, потом догнали, были моменты, которые нам было додавить их, и мы не смогли. А они записывали шальные блоски, которые в принципе разрешения не настоящим. Вот Но так ну, по идее больше. Приятно выиграть, приятно выиграть в этом зале у этой команды. В нее создана переворусская команда, которая, я так думаю, как и в былые годы, особенно дома, будет радовать своих болельщиков очень очень часто. Что касается сегодняшней игры, то окончательный счет не отображает того накала, который был, победа, пусть... плохим разрывом, но это очень тяжелая победа, очень волевая. Криворусцы не, не, не уступали ни на сантиметр на площадке, боролись, играли с самоотдачей, играли очень хорошую защиту, интересные нападение, очень хорошая, интересная самобытная команда, поэтому они приятно э, выиграть всю что вновь на баскетбольной карте появился Кривой Рок. Э -э, я уже говорил, что это команда с а, определенными традициями. И, э -э, скажу честно, мы очень обрадовались, когда узнали, что Кривой Рок вновь будет участвовать в чемпионате. Удачи э -э, этой команде, удачи руководителям, которые все-таки смогли возродить этот клуб и просто хочется сказать им большое спасибо. Выразить признательность тем ребятам, которые сегодня пришли, нашим болельщикам, очень преданные, очень понимающие. Поздравить их с возвращением баскетбола, так баскетбола в наш город. И, наверное, извините за сегодняшний игру. Не хотели начинать. Да, играли сегодня с этой. Да, команда, которая в том пока не проиграла первое, выглядели очень несвежно. То есть мы не восстановились после черкас. И это э, основная причина того, что не хватало агрессивной защиты. Как только э, мы начинали уставать, у нас появлялись дырки. Мы не справились вначале с шортом. Э, во второй половине мы э, не справились После, быстрым окремом. Третий. Десяти минутки нас затоптал, извините за такое смысл сдать тихо Тихонов, Петров. И э, совсем рассыпались от 3 минуты до конца третьей четверти. У нас очень много, мы никогда не играли в этом сезоне с командой, которая проповедует такую агрессивную защиту. Из-за этой агрессивности мы допустили столько ошибок, что с таким количеством ошибок выиграть нельзя. Кроме того, Наша позиция на подъеме сегодня была медленная и видно, что хорошо нас разобрали. Все наши сильные стороны были нивелированы, закрыты. И ребята подчеркивают еще раз, что это касается защиты. И что касается соперника, это была достойная команда, очень умело использует любые отложности в игре соперника. И сегодня мы сделали столько подарков, что так нет. Единственное, что могу пообещать, что таких, наверное, невыразительных игр стараемся избежать. У нас есть большие планы по победе сбора этой игры. Мы постараемся уже в следующей домашней игре в Запорожье исправить ошибки, которые у нас есть в защите. И я думаю, что мы представим более свежую, более динамичную команду, которая все-таки порадует наших помощи.